Всем привет, ребята! Сегодня мы будем играть с своей собакой. Да. Итак, смотрите. Сейчас она меня понюхает. Посмотрите. Она типа будет бегать за мной. Она сидит за мной, как ошалашена. Смотрите! Вы посмотрите на это. Вы посмотрите на эту милашку. Это меня снимай. Как я вам обещал в видео, это будет последнее видео с этими и больше минуты последнее видео. Кстати, Дима, я тебе не рассказывал, но у меня плохая новость. И плохая, и хорошая. Когда у меня будет 10 подписчиков, я сниму видео с Артемом. И у меня до понедельника не будет видео больше. Барсик, вот что это. Барсик, салам алейкум. Да, снимай бабку. Барсик. Да, меня снимай. Стас, а ты зайди в ее зону, пусть она тебя понюхает, и ты попробуй уйди. Давай покажем, как она тебя не отпускает. Нет, подожди. Меня, снимай меня. Я залазю к ней в работу. Белка? Белка? Угу. Вы посмотрите на эту милаху. Ну-ка, сколько-то. Вот когда вот это время будет, останавливать. Угу. Ну, и говорит 8 году. Смотрите. Смотрите. Сейчас обнюхала. Смотрите, она меня вообще не отпускает. Так, Отойди. я Вот, отойду. смотрите. Я ее гоню, меня снимай. Все, я в ее гоню. И смотрите, она меня не отпускает. А вот носится. Меня снимай, нет. Белку снимай. Ты смотрите на нее. Она миленькая. Тем более она девочка. Вы уже знаете по видео моего бабушка и вот этого чуда. Да, будет убивай камеру на меня! На меня показывай, она там сыт. Куда сало? Быстрее. Меня показывай. Все, посмотри. Лужица там. Посади сюда. Там лужица. Давай мне давай. Там ужас. Так. Лужа с колобелки. Посмотри в камеру, Дим. Салам алейкум. Подожди, стой. Просто уполтую лужу сделай. Нормально так. На эту лапу. Ладно. Всем пока и до новых встреч. Увидимся. Через 3 года. Следующее видео будет 20 секунд, но оно будет вот такое. Ну, вы поняли. Уже Стас, сегодня. Стас, ты... Всем пока и до новых встреч.